ящерицы. Змеи атаковали ящерицу, и ей приходится спасаться бегством, ведь число противников превышает в 5 раз. Убежать не так легко. Его схватывает одна змея, и кажется, что у ящерицы нет шансов выжить. Но змеи так сплелись, что запутались между собой. И ящерица чудом выскальзывает из объятий змей. Снова начинается погоня. Но в этот раз ей удается убежать.